зачистили. Вот так вот все выглядит. Сначала крупным зерном, потом помельче. Сейчас прошпаклюем. Здесь была деформация. Ставили. Ну и когда паяли, они нам нужны были. Вот такие клинышки. Сейчас здесь это у нас нижняя часть. Вот она. Наоборот. Вот так. Потерла ее. Сначала сбиваем 80-кой, потом 220, 240, но потом феном обожжем. Вот так вот подсняли мы орбиталочкой верхний слой, потом феном опалили. Она такая и должна быть, кривая. Здесь с помощью иксушки и клампы просушили. Сейчас пупыри собьем вручную, а потом орбиталкой и еще эстетический, так сказать, слой накинем. Вот она, видно впадина. Здесь нормально, здесь нормально, здесь чувствуется. Все смешалось. Кони, медведи, люди. Одну выгони машину с диваном, загони другую, разгрузи. Здесь оврал. Вот так вот у нас выглядит наш отремонтированный участок. Конечно, есть вот они, но не до них, не до них. Вот они. Сейчас адгезив по пластику и грунт сверху. Здесь сбили, все, пробежались, здесь тоже пробежались, уже обезжирили. Грунтуем, ставим лампу, сушим. Вот так вот выглядит загрунтовано. Деталь. Сначала адгезив, потом грунт с мини-джетика, так сказать, китайского. Почему не черный? Лучше бы, конечно, черный был, но открывать банку не особо есть желание. А это уже открытое. Ну ничего, перейдем. Зачистили, замотовали и файном, и скотч-брайтом. Здесь по площади 320, потом 500 рисочку перебили. Ну и сейчас вот так вот брызнули обезжирочкой. А здесь сначала 80-й, потом 240.
нормально снять. Лак. Сбили полуторатысячный. И вот так вот выглядит после первой пасты. Пасту использовали дерхосовскую, крупный зуб. Вот на такой поролоновой подложке круг. Добиваем низ и следующими слоями приводим в товарный вид. Начинаем сборку. Вот здесь вот этот носик на вот этом декоративном обрамлении подломан. Здесь он вообще отсутствует, поэтому будем вот здесь ППшную перемычку с захватом. Этот у нас хорошо держится. Здесь целое, а здесь ничего нет. Плюс вот здесь вот и вот здесь. Поэтому пластик PC PBT, смесь поликарбонатом, полибутилен терефталат. Запомнил. Паяется он, но будем, может, вот здесь сломаем и вот здесь вот крепить будем ППшными полосками просто к корпусу. Вот здесь у нас выступ, соответственно, вот эту пришлось часть на наждаке болгаркой подточить, чтобы не упиралась. Решили совместно с владельцем вот с этим не возиться, с этим не возиться, с этим не возиться. Куплены родные, оригинальные, не оригинальных нет. Придется вот эту защиту что-то покочевряжется. И вот здесь из хюндаевского ППшки наготовили электродов. Хотел вон те дефлектора, диффузоры использовать. Ломкий оказался пластик. Простой бампер Cruiser Prado. С него вот такую вставочку. Вот сюда будет ставиться. Вот здесь вот место зачищено, оно зачищено. Потом подгоняться. В общем, посмотрим, что получится. Здесь диван транзитом оказался. Здесь на наш автомобиль резину надо отбалансировать, поставить. Здесь под разгреблением много. Ну и вот такой вот автомобиль. Шум выжимного. Но все сцепление меняем. Паяем. Вот так вот выглядит локер Тайвань. Посмотрим, как по размерам сейчас. Вот так вот это место выглядит. Пластик, цвет сыграл злую шутку здесь. Вот так вот. Здесь получше по цвету. Здесь вам подарок от Добщиков. 4-й разъем. Вон там за фарой где-то. Вон он. Мы
Затащили удлинитель. Датчики поставлены. Все, скручиваем. Довольно-таки неплохо встал. Совпадает все. Немного некорректно подкрылок вовнутрь одели там закладную, просверлили отверстие и закрепили. Вот пожестче будет. Вот этот вот наш кусок вставка. Здесь от удара тоже излом вот этой накладки был, вот видно. Нашли в автомобиле вот этот где-то за подкрылком кусок хорошо нашелся. С этой стороны вот так прихватываем. Очень он жестковатый, хрупкий. Вырезали из простой пупышки вставочку, отметили. И вот сюда ее сейчас припаяем. Оставятся, они крепятся вон он. По-моему, саморез, да, пластик винсамонарезной. И здесь вон он. А уже потом вот эти клипсы здесь защелкиваются. Это нужно учесть при съемке, при снятии, что отсоединяем, потом вытаскиваем, иначе не даст. Также при установке. Рамку под номер. Поехал в магазин. Хотел найти как раз таки вот здесь вот, чтобы было на защелках. Ну вот здесь вот, чтобы было под гайку. Нет, такой вот город. Пришлось взять простую. Ну что, паяем, собираем. Вот здесь по старым местам. Не люблю, когда много насверлено. А здесь вот есть там круглые отливы в родной накладке. Здесь тоже старое место нашли. Ну и здесь еще, соответственно, сам номерной знак будет. Итого получается 6. Но зато и рамка держится, и номерной знак никуда. Здесь у нас, даже не знаю, наверное, не будем мы заморачиваться. Здесь была пробоина, залатали. Здесь залатали. Здесь залатали. Не хватает вот здесь фрагментика. Ну, здесь также сквозняк залатали, прошлись. Здесь никакой пруток, ничего не использовали. Нагревали феном чуть-чуть, 380-390 под этот пластик поднимаем и просто жалом отвертки
потом использовали вот такую фрезу, ну так подсбить поверхностно. Здесь еще будет прижато приемлемо, не будем ничего. Если уже она и попадет на какое-то препятствие, то менять ее надо. Зажигание включить и кнопочку включить. Всем пока.